Значит, вот вчера снял ступицу. Она уже такая вся очень печальная выглядит. Ну, не гудит, но как-то так. Не нравится мне. Короче, хотел поменять, у меня была новая. Как-то, в общем, может, оригинальная еще стоит. Вот эти защитки отгнили, правая, левая. Я их снял, нафиг, выкинул. Купить нигде нельзя, вообще нигде не продаются. Вот на разные другие машины марки есть, на Hyundai Santa Fe нету вообще в продаже. Ну, в одном месте можно на заказ ждать, там не знаю сколько, месяц, может, привезут с завода оригинал. Дальше. Шарову поменял, кстати. Проблема была в ней, стучала справа, пассажирская сторона. Значит, вот она вся люфтит, вверх-вниз даже ход есть. Вот она и стучала, так что проблема уйдет. Вот рычаг. Вот рычаг, новая стоит. ТРВ покажу. Это ступица. Такая была кава. А вот это шаровая опора ТРВ. Вот. Осталось поставить на место рычаг. Шаровая здесь просто скоба. Вот это вот снимается скоба и шаровая выбивается. Новая оставляется, скоба ставится и все. Все очень просто. Так, дальше. Дальше проблема на полуоси. Вот этот пыльник. Вот здесь появилась дырочка, надорвалась. И вот эта смазку выбрасывает. В общем, когда машина едет, она ее раскручивает, короче, бросает. Тут все было, вокруг все было уже в этой смазке. И рычаг весь, тоже весь, я его отмывал, он был весь в этом говнище. Вот так. У меня пыльник есть. Я с водительской стороны менял. Новую гранату ставил с новым пыльничком. Этот пыльничек старый я оставил, он целый. В общем, я его сюда поставлю. Покупать его не надо. Так что и вот ступица новая стоит уже. Красивая. Все. Так. Она, кстати, на 4 болтах с обратной стороны вот откручивается. Все легко меняется. И вот эти вот сальнички с раздатки. Ну, тут стоит сейчас защита. За ними два сальника, маленький и большой. Вот эти вот. Вот этот большой и маленький. Маленький был довольно, вроде живой, но вот этот большой пропускал. Через него уже смазка проходила и капала. С раздатки уже почти все вытекло. В общем, я новый купил. Поставил. Уже установлены. Номера вот такие. Большого и маленького. Это все, что я нашел в магазине. Fabest. Да, это дешевый бренд, но ничего другого не было. Все, что было на месте, вот единственное. Вообще ничего нет. Сальников по этой раздатке. Поэтому довольствуемся то, что есть. Заказывать оригинал и ждать там месяцами я тоже не хочу. В общем, такие дела. Так что стуков больше не будет. Все будет красиво. Я думаю, здесь стучала только шаровая. Остальное все в порядке. Вот такие дела. Сейчас будем собирать. И еще проблема какая. Я заметил. Где-то тут масло. Мне кажется, с фильтра. Может, там как-то плохо затянуто.
чуть-чуть капает. Потому что здесь сверху с корпуса, ну я там уже вытирал, как-то вот сюда льется, сюда, как-то вот буду наблюдать, смотреть. Вот. После замены мотора вот такие вот косяки всякие выплывают, надо смотреть, потому что на моем старом моторе ничего не капало, ничего не текло, все было отлично. Здесь после сборки то там, то сям что-то подкапывает. Как я разбирался с антифризом, с турбиной. Сейчас вот устраняю дальше косяки. Сейчас с раздатки. Вот. Там все капало тоже. Проблема, надеюсь, уйдет. Останется вот здесь, наверное. Последнее, то, что капает, это вот где-то здесь, в районе фильтра. Я думаю, там как-то не герметично он затянут или что. Может, подтянуть его. Буду смотреть. Рулевые рычаги отлично себя чувствуют. Вообще идеально. Ничего не стучит, ничего. Рычагам. Это Лимфердера. 3 года, наверное, уже они стоят. 3 года. Вот этот стабилизатор тоже поменял. Хотя он был, я его снял, ему 2 года было. Старому. Я его снял, и он, кстати, был даже не в плохом, в хорошем состоянии. Там они, шарики еще не были убитые. Все было хорошо. Но я поменял, у меня новый есть, я поставил. Чтобы сразу и тут, и шар его поменять. Так что вот так вот. Сейчас займусь сборкой. Снял гранату. Шурус, как его называют, граната у нас. Так, чувствует себя отлично, ничего не хрустит внутри. Внешне, да, ржавая вся, но рабочая пока еще. Все там крутится, шевелится. Но она в поворотах не хрустит, ничего, все нормально, пока оставим ее. Еще поездит. Да, здесь выглядит, конечно, она все. Ну, пока работает, оставим. Снимается легко, просто выбивается молоточком. Через кольцо она выходит, сжимается. Смазки там практически уже не осталось. В пыльнике тоже там очень мало было. То есть она практически вся вытекла. Вовремя залез сюда. Сейчас поставим пыльничек. Смазочка у меня есть. А вот нашел смазочку. Смазочка у меня была. Это для шуруса, оригинальная.